создал? 2D? Быть не может. 2D я нереален. 2D бы меня умоляли. 2D, ну и получайте. На вас два медведя напали. 2D я нереален. 2D бы меня умоляли. 2D твой комментарий пропал, и теперь мы напали. Самый большой конец света уже. Повелитель, но не в замке. Да я знаю тайный рецепт, как сделать так, чтобы люди жаловались мне. Да я стал королем, не заработал хайпом. Все, что ты сделал, друг, мы потом учтем. Сижу злорадствую и утром разряжаюсь в нуль. Ваш тайкийский гуль теперь тайкийский нуль. Делаю славу в 2D. Правда говорю всем, что король имеет 7D. Зачем быть грустным, если можно популярным? Захватил вашу планету, и мы стали ненормальными. И я такой белый, что нет на полюсе белее. Я такой злой, что позавидуют злодеи. Мне не надо славы, я хочу ваших признаний. Да я дропнул свой камбэк и ушел на One месяц. И реально был повод, но теперь медведь здесь. 2D я нереален. 2D вы меня умоляли. 2D, ну и получайте. На вас два медведя напали. 2D я нереален. 2D вы меня умоляли. 2D твой комментарий пропал, и теперь мы напали. И все, конец вам. Это в душе, мой местный джай, равная водостанция.